С Нового года в Югре в рамках закона об ответственном обращении с животными откроются официальные приюты. Согласно нормативному документу, в этих учреждениях отловленных собак и кошек должны чипировать, стерилизовать, прививать от бешенства и отпускать обратно на волю. К примеру, такой приют готовят к открытию в Покачах. Сейчас идут подготовительные мероприятия. Клетки для животных разместят на муниципальной промышленной базе. По требованиям на территории разместится ветеринарный кабинет и карантинная зона. К созданию приюта активно подключились зоозащитники. Стоит отметить, что в некоторых городах, таких как Нижневартовск, уже действуют пункты временного содержания безнадзорных животных. Также развита сеть домашних передержек, когда люди берут собак с улицы и содержат их за счет собственных средств.